Запускаю новую серию роликов, в которых я буду собирать себе годный сетап, или как многие говорят, набор геймера. Возможно, эти наборы будут от разных производителей, а может и от одного, пока даже сам не знаю. Хотя многие утверждают, что от одного производителя собрать годный набор девайсов невозможно. Ну а я все же попробую, и мы вместе глянем, что из этого выйдет. А вы, друзья, заглянули на канал MacGadget, надеюсь, все это дело зацените, поддержите меня в виде лайка, подписки, комментария, и если вдруг мое видео все-таки вам зайдет, прожмите колокольчик, чтобы не пропустить все остальные части, да и просто новые видосы на моем канале. А теперь перейдем к первому девайсу из моего будущего сетапа. И как вы поняли из названия, это клавиатура Dark Project KD87A, которую он коптил. И тут хочется сразу сказать, и я скажу, какие нахрен Razer, SteelSeries и прочие масс-маркет борды. Вот она, чистейшей воды годнота. Именно годнота, которую можно прямо сейчас пойти и купить в магазине, а не ждать месяц из Китая или откуда-то еще. Правда, можно ее приобрести только в двух магазинах, это DNS и Озон. Кстати, если не зареганы на Озоне, то можете еще и скидку получить с моим промокодом. Оставлю его в описании. Есть, конечно, в данной клавиатуре и некоторые недостатки, которые я отметил лично для себя. Но все же, давайте, как говорится, обо всем по порядку. Сначала все плюсы, а в самом конце минусы. И начну я со свитчей, а именно с тайпинга, ибо здесь есть что послушать. Тайпинг клавиатуры очень приятный, и я понятия не имею, как звучат вживую кастомные клавиатуры, но Dark Project KD87A именно на свитчах, которые он коптил, считаю, что по звучанию нужно сравнивать именно с доработанными бордами. Сами свитчи линейные, и они смазаны с завода. Сначала не хотел вскрывать переключатель, но что не сделаешь для своего зрителя, все-таки разобрал, и да, жирненький внутри. Причем жирненькая на ощупь не только пружина, но и подвижные поверхности. Для гейминга эти свитчи самое то. Сила нажатия 50 грамм, ход до упора 4 мм, до срабатывания 2 мм, а ресурс заявлен 50 миллионов нажатий. Некоторые источники пишут, что данные свитчи это совместная разработка Dark Project и Gateron. Насколько это правда, не скажу, просто делюсь данной информацией. Но, конечно, любая клавиатура не звучит только благодаря свитчам. На это влияет куча аспектов. Вы-то, ребятки, знаете об этом лучше меня, так что пишите. Пишите комментарии, не стесняйтесь. Тут установлены PCB маунт стабилизаторы, то есть они прикреплены прямо на плату и они смазаны. И я от этого охренел. Просто потому, что никогда не видел смазанные стабы. Также из того, что я увидел, это шумоизоляция пробела. В остальном клавиатуру мне было жалко разбирать. Все устраивает, и что-то менять в плане шума и виброизоляции не вижу смысла. Да, и тут еще hot swap имеется. Захотел другие свитчи, заказал и поменял. Но я бы не советовал. Здесь и так стоят охрененные переключатели, только если, конечно, один из них не выйдет из строя. И еще круто, что у Дарков есть группа ВК, где можно приобрести кучу ништяков для бюджетной сборки. Но я новичок во всем этом, поэтому не ориентируюсь в ценах на кастомные сборки. Но если некоторые кастомы переваливают за 50к рублей, а самые топовые стоят как хороший системник для ПК, то на комплектующих от Dark Project реально можно собрать дешман, причем я думаю годный дешман. Кикапы также продаются отдельно, причем в розницу. Можно подобрать и заменить на те, что больше нравятся. Ну или просто нужны под определенный стиль. Сами же кикапы сделаны из ПБТ пластика с помощью технологии двойного литья, а значит символы на них не сотрутся никогда. Борт представляет собой компактную ТКЛ клавиатуру в классическом исполнении с 87 клавишами. Никаких приблуд в виде экранчиков и дополнительных кнопок нет. Минимализм в полной мере. И в этом есть для меня определенный минус, к которому, как я и сказал, вернусь чуть позже. Снизу у клавиатуры все тоже более чем в порядке. Есть 4 ножки, 2 из них выдвижные, можно выставить на один из двух уровней. Все они прорезиненные и хорошо сидят на своем месте. Если помните, у меня на обзоре была Red Square Keyrix. Так вот, на ней резинки отлетали уже в первые дни. Кстати, тоже неплохая клавиатура. Ссылка на ее обзор сейчас появится в правом верхнем углу. Кому интересно, можете глянуть. Там же снизу есть еще каналы для кабеля. Штука удобная, тем более если в комплекте такой непослушный кабель. Он хоть и в тканевой оплетке, съемный, имеет вход Type-C, но охренеть
охренеть какой непослушный. Все же для клавиатуры мягкий кабель это не совсем важно. Уложил как надо и в принципе больше не трогаешь его, так что сойдет. Про ПО особо много говорить не вижу смысла. Все в принципе по стандарту. Можно переназначить клавиши и записать макросы. И конечно настроить подсветку. А вот о ней чуть-чуть подробнее. Ну просто я люблю разные свистоперделки. Конечно это все второстепенные моменты, а в клаве и вовсе не самая важная вещь. Но все же, здесь подсветка выглядит очень сочно. И что важно, она плавно переливается. И это приятно глазу. А символы на кейкапах хорошо подсвечиваются. У подсветки куча настроек, начиная от разных пресетов, кстати они тут прикольные, заканчивая яркостью подсветки и скоростью переливания. RGB подсветка мне понравилась, как и в общем вся клавиатура. Есть некоторые недостатки, они не критичны лично для меня. Я даже с ними стараюсь смириться, но сказать думаю о них стоит. Например, внешний вид. Он скучноват и излишне минималистичен. Также на цифрах и на F-ках обычно есть символы, которые указывают на дополнительные функции клавиш. Тут их нет, все лишнее убрали или просто немного на этих вещах сэкономили. Но в любом случае, Dark Project KD87A именно на свечах Gateron Captil это имбовая клавиатура, которая реально оправдывает свою цену. И это тот случай, когда клавиатурой хочется именно пользоваться, а не смотреть на нее, хотя и подсветочка очень сочная. Если подводить итог, то Dark Project KD87A Gateron Captil одна из лучших масс-маркет клавиатур, разумеется за свои деньги, которая мне зашла несмотря на свой простой внешний вид. Это был первый девайс из моего будущего геймерского сетапа. Чтобы не пропустить следующие части, обязательно подписывайтесь на канал, также оставляйте в комментариях свое мнение о девайсе и лайкосики не забываем ставить. А это был канал MacGadget, до новых встреч!